И снова всем здравствуйте. Как в песне поется, трава по пояс. Это Новокузнецк. Это Орджоникидзевский район. Универсам напротив, ВТБ 24 банк. Или сколько он там? 25-26. Короче, банк ВТБ. Такая травища кругом. Во всем районе никто ничего не косит вообще. А на той стороне у нас Восток. Нормально, да? Вот трава, травище. В свой рост. Вот трава. Вот она. Вот такая травища выросла. Фух, все, полетело. Лопухи, вон какие уже здесь бузуют. Здесь все заросло, весь район зарос, короче. Конечная остановка на Шолохово. Тут травища вообще выше ростом. Мария-Ра. Это Мария-Ра. Магазин. А это остановка. Это Бурьянище. Третий день пекла стоит вообще, караул. Шолохово 17. Она еще лужа не высохла. И трава не кошена. Напротив братьев Сизых улица. Там вообще полный улет. Там даже никто ничего не собирается делать. А вот видно, вон машины стоят. Трава до середины машины в высоту. Прикидывайте. Вот такой бардак. А там банк. На братьев Сизых. Такая же бяка. Никто ничего не делает. Дожди виноваты были. И вот за этим всем безобразием город должен следить. Во дворах то же самое. А там управляющие компании тоже забили на все. Всем по... Да-да-да, они все в барабан играют. Это садик. Тоже не кошено. И здесь то же самое. С пешеходным переходом вроде разобрались. Чуть-чуть подлатали. Работали дней 5. Бардак стоял около месяца. В эту сторону не у шубы рукав. Где коси коса, пока роса? Братьев Сизых 7. Вот так вот прокос сделали в детском садике, и все. Во дворах даже конь не валялся. А зачем ему валяться, когда так хорошо? Цветочки цветут, вон какие хорошенькие, красивые, желтенькие, одуванчики. Че еще? Че надо-то? Красота, да и только. Вот такая вот красотень. Это двор такой, братьев Сизых 8 напротив. Везде так, везде. Посмакую. Вот такой бардачок. Бардачок. Всем пока. Вот цветы, пионы. Их не видать, они в травище все. Елочки тоже в травище все. Тут вот пиончики такие вот расцвели. И тоже не кошено. Вот кто-то один здравомыслящий маленечко почистил, и все. А в подъезд заходишь, бумажки лежат. Это квиточки. Платите, люди добрые. У всех. Вот.
Платить надо? Надо. А убирать некому. И косить некому.